Здравствуйте, уважаемые зрители! Тема сегодняшнего видео – на что вам стоит обратить внимание. Видео актуально в любой момент, на момент просмотра видео. Как для мужчин, так и для женщин. Мужчины, пожалуйста, переворачивайте информацию на себя. Для начала, по традиции, мы посмотрим ваш портрет. Кто вы, кто пришел на расклад. И если с вами резонирует, то продолжаем смотреть дальше. Если не резонирует, ничего писать не нужно. Вы можете посмотреть другие видео на нашем канале или на канале других авторов. Гадать сегодня мы будем на данной колоде, которую вы сейчас видите на экране. Итак, продолжаем наш расклад. Сейчас расслабьтесь, ни о ком и ни о чем не думайте. Думайте только о себе. Мы посмотрим ваш портрет. Кто вы, кто пришел на расклад. Здесь настолько у женщины внутренняя сила прокачанная. Та женщина, которая ничего не боится, у той женщины, у которой присутствуют ресурсы, ресурсное состояние, энергия. Вы притягиваете деньги, вы притягиваете к себе материальные какие-то блага. Вот ваш талисман – это золото, золотые украшения. Что-то в любом случае должно быть в постоянстве золотое. Здесь показывают очень красивую женщину. Та женщина, которая любит красиво одеваться, ухаживает за собой, вкладывается в себя. У вас очень хороший вкус в одежде, красивое поведение. Всегда ведете все до конца, до последнего, до победного, вернее. Здесь человек по жизни победитель. Вы не любите сдаваться, вы идете вперед, вас даже из-за этого боятся. Вы для людей, как не с мира сего, и загадочные вы притом. Вас нельзя прочитать как книгу, вы скорее больше молчите, нежели разговариваете, больше слушаете. И у вас вот есть тотемное животное, белый кролик. Помню, как-то в одном видео говорила о том, что кому-то будут попадаться белые кролики. Возможно, вам попадаются белые кролики часто. Не с пятнышками, а именно чисто белые кролики. Вы можете быть рожденный в год кота, кролика. Ну и в принципе, я вам скажу, вам белый кролик приносит удачу, победу. На сегодняшний день вы недовольны своей внешностью. Где человек красив, вчера это было даже на раскладе, да, человек красив, но найдет в себе какие-то изъяны. Это бывает такое, когда внутренняя энергия оседает, пропадает, и человек вроде как красив, все бы сказали красив, но вы смотрите на свое отражение, вам кажется, что все вот плохо, все плохо на вас или у вас. Внешне, например. Вы зажигаете в людях какую-то такую вот энергию. Вот после вас люди, познакомившись с вами, у них или наверх все начинает идти, подъем какой-то, или наоборот все разрушается в жизни. Вы можете даже сами заметить, как жизнь людей после вас, после общения с вами меняется. Вы носите правду, истину. Вы можете даже ничего не говорить, но через вас идет определенная какая-то истина, которую люди должны в вас увидеть, услышать. Но вот я говорю, здесь, может быть, даже смотрят на вас, достаточно посмотреть определенно, какой-то есть пример, может быть, из вашей жизни. И человек начинает поступать так же, и у него начинает все меняться. Но меняться как? Например, опять говорю, что разводы не всегда плохо. Как пишут, что я почистилась, и у меня произошел развод. А почему вы подумали, что это плохо, это к худшему? Вот подумайте с другой стороны. А не сделалось ли то же самое, что вот как раз-таки очистили без усилий? То, что должно было быть, чтобы вам было лучше. Иногда бывает, человек не тот, вот как пиявка присосался, да, и сосет энергию, но вы не знаете, как от него отвязаться. И вы почистились, и человек каким-то образом собрал чемоданы и ушел. Или подруга, да, поссорились вы с ней, разошлись. Вот здесь вы являетесь в какой-то степени даже вот трансформацией в жизни других людей. Вы человек, который слушает, нежели говорит, собирает информацию. Человек, который не просто собирает информацию, а вот он ее еще и перерабатывает. Есть у вас любопытство, есть у вас и общительность, но вы стараетесь думать, о чем вы говорите. Очень часто в вашей жизни случалось так, что вы сказали что-то лишнее, да, и кто-то вот зацепился. И пошло все крахом. Возник какой-то скандал, конфликт и так далее. Вы уже аккуратны даже в своих действиях. Вам как будто бы или предшествует, или уже в вашем окружении есть какой-то круг, который
уважает вас и который вас слушает. Вы для кого-то являетесь гуру, учителем. Посмотрев на вас, можно чему-то научиться. У вас очень много в кругу может быть людей, которые вам пытаются вставлять именно палки в колеса, завидовать. И есть такие у вас люди, которые, видя вас, ваше превосходство выше них, вас ненавидят и не общаются с вами. Не общаются не потому, что вы какая-то не такая, а вот вы как раз-таки чересчур такая. Тут чувство обиды у кого-то есть, что вы красивее, лучше, успешнее в чем-то. Но вы человек, который дает всегда шанс, даже несколько шансов. Возможно, это касается отношений. Притом толку нет, все равно отношения разрушаются. Дали один шанс, второй шанс, третий. Но четвертый это уже будет глупостью. Это я дура, что даю еще. И вы разрушаете и уходите. И закрываетесь, стираете историю, стираете все. Может быть, даже разрываете фотографии или вырезаете. Бывают такие люди, которые, вот расставшись с кем-то, везде просто удаляют начисто фотографию человека. Вы за любовь к себе здесь показываете, любит себя, вкладывается в себя женщина. И женские энергии. Здесь что-то такое есть легкое, да, мужское, но в основном женские энергии. Вас тянет, возможно, на цветы, на какие-то ароматы, на воду. Может быть, любите проводить время у воды. И, скорее всего, вода – это ваш какой-то источник энергии, наполняет вас. Вы, кстати, можете даже работать в практике с водой. Практика загадывания желаний. Пишите свое желание на листе бумаги, ставите стакан и выпиваете потом. В настоящем времени, что это желание уже есть. Да? У меня красная Феррари. Ставите стакан, пусть он постоит 3 минутки, а потом выпиваете. Или же вы можете конкретно наговаривать на воду. Здесь вот выровнение кристаллов идет, то есть кристаллов воды. Звуки на вас очень хорошо влияют. 432 Герца. Это уравновесить состояние, прибыль, изобилие, достаток, приумножение. То вы женщина, которая и дает, и получает. Здесь вот организовано все правильно. Вот этот энергообмен у вас с людьми. Вы кому-то что-то дарите, вам возвращается. Вы кому-то что-то делаете, вам возвращается. Здесь такая мягкая энергия идет. Женщина как будто голубых кровей. Вот у вас привычки, вас никто не учил, а вот вы ведете себя так автоматически. Это не специально. Здесь показывают голубые крови. Здесь даже могут у вас черты лица быть, постава вашего тела и так далее. Вот именно голубых кровей, а что-то от этого идет, да? Возможно, кто-то в роду был известный, одаренный или занимал высокий пост, может даже руководитель, генерал. У вас такие даже черты лица. Здесь показывают. Вы знаете, вы как злитесь. Вы не особо берете близко к сердцу. Это очень хорошо. Это даже, я бы сказала, и рекомендуется всем, кто вообще смотрит данный видеоролик. Да, вот вы, хотя здесь, в принципе, о вас-то и говорится, что вы позлились, да, но вы быстро отпустили. Сейчас что-то вас гложет в себе. Вот вы в себе что-то разбираетесь. Вам что-то не нравится, или ваше поведение, да, что... Или вот что вы что-то медлите, или что-то не делаете. Вот как-то себя можете ругать в чем-то, внутри себя. Вам это бесит, да? Вот что-то вы хотите делать, вы не успеваете, вы из-за этого даже внутри себя ругаетесь сами на себя, что я не успеваю, но я хочу. Порядочная женщина, здесь манеры, культура, вот все есть, все присутствует. И вы еще такой человек, который, возможно, решают чьи-то жизни, или вы можете разрешить какие-то ситуации, вы можете влезть и разрешить какие-то ситуации, конфликтные ситуации, споры и так далее. Притом вы еще человек, который сам, когда вступает в спор, да, он выравнивается или находится компромисс, вы можете договориться, в принципе, с людьми. Вы еще такой человек, вот если тут может смотреть мама, да, мама, то есть женщина-мама, у которой дети. Я вам говорю, что вы не просто скажете «нельзя», вы объясните почему. Вот это вот правильно, да, вот это правильное воспитание. Когда мать не просто скажет «нельзя, не трогай», да, она объяснит, почему это нельзя. Вот такая вот. И у вас, знаете, у вас нет погони здесь за
деньги бегают за вами. Вот так вот. У вас нет этой погони. У вас погоня за чем-то духовным больше будет, да, скорее. Но даже это не погоня. Вот вы близки к чему-то более духовному. А денежки потом. Притом вы, да, любите роскошь, любите красоту, любите все, но для вас духовный мир настолько важен, вы цените это. Вы цените даже это в себе. Вы цените даже свое, знаете, вот какая вы сейчас. Вы уважаете себя. И вот здесь вот те люди, которые пытаются вот как-то вас вот ненавидеть и пытаться что-то делать, да, сразу же, да, люди получают какой-то знак, может в виде бумеранга, может, да, смотря на вас, на ваше поведение, как вы отнеслись, просто ушли себе спокойно, без скандалов, да, уже вы, как хочется сказать, нос утерли. Есть какие-то страхи все же, они есть, присутствуют. Знаете, даже больше, наверное, неуверенность, получится или нет, о чем-то вы сейчас все догадуете, да, туда-сюда. Получится, не получится, выйдет, не выйдет, ехать, не ехать. Вот какой-то такой вопрос стоит, и он не отпускает. Думаете об этом, возможно, часто думаете. Да, вы умеете быть разные. Здесь такой переменчивый характер может быть, но это все не просто переменчивый. Сейчас злюсь, через 5 минут улыбаюсь. А именно под определенные ситуации, где себя и как вести. Здесь императрица, да, в ней 4 стихии. Земля, огонь, вода и воздух. И вот вы умеете, вот быстренько, хочется сказать, переобуваться. Вот как хамелеон, цвет. Можете купить, например, домой цитрусов. Это активирует энергию богатства. Можете зажечь красную свечу. Это наполнит ваш дом любовью. Можете щелкнуть 7 раз пальцами. Неожиданно могут появиться какие-то деньги. Можете нарисовать в воздухе звездочку. Но сначала загадывайте желание, а потом рисуйте звездочку. И скоро ваше желание обязательно исполнится. Можете подарить кому-нибудь подарок. Вы запустите поток изобилия. Если с вами проигрывает, продолжаем смотреть дальше. На что вам стоит обратить внимание? В первую очередь на себя. Думать о себе, о своей какой-то цели, не сдаваться. На самом деле, в принципе, вы такой человек, который не сдается. Идите вперед, оно получится, оно выйдет так, как вы хотели. Может, даже и лучше. Вы переплюнете даже себя. Здесь женщина, которая к чему-то устремлена, но здесь не просто вы к этому придете, вы много из этого получите. Здесь касается это финансов даже, в первую очередь, скорее, да. Здесь вы получите от этого какие-то финансовые и возможности, и кому-то поможете. Вы решите в своей жизни какую-то дилемму, какой-то вопрос, который вас пугает. Вы даже боитесь этот вопрос вслух задать. Бывают такие вещи, которые даже вот наедине с собой боишься подумать об этом, не то что там спросить. Здесь именно показывает какой-то вопрос вас тревожит. Вы даже боитесь вот вслух это произнести, да, или вообще, может, даже на самом деле об этом подумать. Но это все разрешится с помощью вот вашей какой-то цели. Когда вы к ней придете, к цели, вы разрешите, то есть отпадет этот вопрос резко, внезапно. И вам стоит обратить внимание сейчас на то, что сейчас время чему-то учиться. Здесь человек, который от чего-то, может быть, отстает. Сейчас, например, век интернетов, да, всего. Это может быть интернет по воздуху, по мячу. Это для вас есть момент, опять-таки, тут цепочка. Вы чему-то научитесь. Это может быть даже новая профессия или знания. Они вам интересны. Эти знания к той цели ведут, помогают. Эти-то знания и решат какой-то ваш вопрос, сложный вопрос. Здесь касается и денег. Разрешится ситуация наилучшим образом. Даже благодаря вашему какому-то знанию, вот хочется сказать, рассветится что-то, да, рассветилось. Исполнится ваша мечта. У кого-то больше получить какую-то на самом деле профессию, новую профессию, или владеть полностью новой профессией.
полностью все знать. Но в любом случае здесь постоянство, учиться все равно. И здесь показывают вас на высшем уровне, высший пилотаж, звезда. Покорение даже вот каких-то новых горизонтов, возможно, покорение новых каких-то даже знаний, покорение новых мест, где вы не были. Здесь могут быть даже, я бы сказала, заграничные какие-то дальние поездки, новые для вас, интересные, и которые сопутствуют именно каким-то вашим заработкам и развитию. На что стоит обратить внимание? Здесь есть в вашем окружении человек, мужчина. Это может быть и женщина, но мужчина, человек этот вообще в целом, может, женщина занимает главный какой-то пост. Вышестоящий, руководитель, генерал, директор и так далее. Здесь какие-то бумажные дела. Человек занимается бумагами. Может быть, что-то и правовое тоже. Тут момент, что вам нужна та помощь, вот, которой он владеет, вот вам помочь. То есть человек бы мог вам помочь. Но вы вот как-то сама в себе где-то там закрылись. Притом этот человек мог бы разрешить ваш вопрос. Но у человека может возникнуть какая-то одержимость вами. Вам не нужна его одержимость, но помочь он может. Вы можете единственное, что заплатить ему, этому человеку, если хотите решить какой-то ваш юридический вопрос. Притом здесь небольшие деньги. Или второй вопрос, это будет какая-то одержимость этого человека по отношению к вам. Если это женщина, то эта женщина может влиять на вас. Или вот знаете, как вы расскажете то, что может потом сыграть против вас, если вы захотите бесплатно. Вот здесь именно нужно платить. Также и с мужчиной может проиграться. Или же, да, вот с мужчиной два случая. Или может быть вами одержим, влюбиться по самое не хочу. Или вот же, да, лучше заплатить, иначе заберет с процентами. Уязвимое ваше место. Но при том, знаете, вы благодаря данному человеку очень легко решите вашу какую-то проблему, заплатив ему. Здесь показывает еще мужчину, человека. Есть в вашем окружении мужчина, возможно, огненной стихии. Он вот разрабатывает план Барбаросса, как к вам подойти. У него еще какие-то две женщины, помимо вас. У него есть физический сильный интерес к вам. Вы очень красивая, манкая женщина. Он одержим тоже физически. Вам не стоит этого человека подпускать вообще близко, даже на порог, потому что человек игрок. Человек-манипулятор, который хочет добиться своей цели, он может быть нежным и ласковым зверем. На самом деле, здесь скрывается слово «зверь». Это человек, который не имеет нормальной рассудки. Одолевает его по отношению к вам физически только интерес. И есть в окружении него еще две дамы, которые, возможно, страдают, влюблены в этого человека. Не стоит вам его подпускать и не стоит ему доверять. Возможно, вы с ним общаетесь, с данным человеком. Он может быть даже аферистом. Будьте аккуратны. Это слово идет сюда красавчик. Он может быть красивый для вас, симпатичный. Вы можете даже видеть его, да, что человек очень красивый. Хорошо, смотрим дальше. На что вам стоит обратить внимание? Здесь вот какой-то, я говорю, дебош, треугольник, или же, вы знаете, вас кто-то вводит в занос. Какой-то мужчина, скорее всего, который, да, о чем-то говорит вам, вот оно выглядит как серьезно, на самом деле человек здесь вот крутится, еще какой-то бабник, крутится около каких-то женщин, чего-то им там обещает, одной, второй, тут бабник. Здесь ситуация уравновесится. Но знаете, почему этот человек в вашей жизни? Для того, чтобы в вашу жизнь пришел другой мужчина, или же все же здесь укрепились какие-то ваши отношения с кем-то. Чтобы вы, может быть, даже поняли. Бывает, кстати, иногда мы не ценим какие-то отношения, но когда мы посмотрим, что вокруг, начинаем ценить свои. Или же здесь вот как раз-таки момент, что этот мужчина, этот же бабник, через этого бабника
вы познакомитесь с другим мужчиной. Здесь ситуация уравновесится. Да, он в вашей жизни для знакомства с другим человеком. У кого-то так оно проиграется, а у кого-то именно понять свои отношения. Он-то и есть ключик. Может быть, и стоит с ним общаться, но ни о чем больше. Вот именно только общаться. Вы знаете, вы можете, я говорю, обижаться, что у вас что-то не так, у вас все в порядке, да, вот посмотрите вглубь себя, посмотрите, чего вы добились за все время своей жизни вообще в целом. Найдете для себя очень много ответов и поймете, что вы сейчас наилучшая, наилучшая. Есть у вас ресурсы, вы можете их, вот говорю, есть у вас что-то такое, вам могут говорить, слушай, почему ты не вяжешь, почему ты не рисуешь, почему ты не поешь, почему ты на сцену не выходишь. Да, а вы можете говорить, мне это не надо, или да потом подождет, да вот как-то на потом. Притом можете страдать по каким-то чувствам, по какому-то мужичку, или тут момент отношений, а не дел. Дела надо делать сейчас, дела. Вот карта прям на это все время указывает. Вам нужно сейчас сосредоточиться на своих делах. Довести, опять-таки, говорю, что-то до конца, да, или идти к своей цели. Притом я говорю, что у вас еще будет какая-то определенная цель или желание. Вы загоритесь чем-то. Не занимайтесь самобичеванием. Вы хороши во всех смыслах. Вот вы обижаетесь, да, вот, а зато люди видят вас, смотрите, какой. А вы вот сидите и страдаете. Бедная я несчастная. Все у вас в порядке. Так, на что еще вам стоит обратить внимание? Не принимайте всерьез какие-то глупости от другой женщины, да, или от каких-то... Здесь может быть или чересчур хвалит, что аж больно, что аж неприятно, или вот как раз-таки докапывается человек, да, задают какие-то наводящие вопросы. Бывает, люди настолько лезут в нашу жизнь, что аж хочется от них отвернуться. Вроде как подруга, вроде как знакомая, да, просто вопрос, но ты понимаешь, что это вопрос с подковыркой какой-то, чтобы вытащить из вас какую-то информацию. Притом здесь женщина, скорее всего, которая любит сплетничать, кого-то обсуждать. Здесь показывает человека, который даже и делает больно или разрушает что-то. Такая бойкая, возможно, даже по, хочется сказать, текстуре, да, или по телу. Тело именно такое сильное, широкое у данной дамы. Или язык очень длинный. Да, здесь разговоры о каких-то отношениях. Притом у самой какой-то развал в жизни происходит. Эта женщина может крутиться около вас. Здесь не стоит близко ее воспринимать и всерьез, и подпускать, потому что человек, в принципе, не несет в себе ничего-то положительного. Подпускайте тех, кто несет для вас что-то положительное, что-то нужное для вас, понимаете? Здесь ничего положительного для вас не несет, здесь больше отрицательного. Я бы сказала, благодаря данной даме может разрушиться ваша жизнь. Или вот как раз-таки быть какие-то проблемы. И тут потом придется от нее уходить. В итоге, в конце концов, вы закончите какие-то отношения, уйдете. Возможно, уже сейчас ушли, да, или уйдете. Но со скандалом. Тут зависть есть. Вот знаете, это женщина, которая... Как вы ее можете понять? Вот вы выглядите шикарно, да? Или вы вот что-то новенькое оденете, и вот посмотрите, что она перестанет с вами общаться или не скажет об этом. Не скажет об этом.
что вам идет: ой, слушай, у тебя там новый пиджачок, ой, там платьюшко или сумочка. Она не скажет об этом, она промолчит. Потому что зависть. Потому что зависть. И с ней, хочется сказать, расквитаются быстро, с этой дамой. Ничего хорошего от нее не ждите. Притом, знаете, около сердца, это около вас, около того, что вы близко, может быть, вы общаетесь, о чем-то личном ей рассказываете. Не надо, не надо. Не злая, злится на вас ваш враг скорее, больше, нежели подруга или знакомая. На что еще стоит обратить внимание? Здесь у кого-то есть семья. Обратите все внимание свое туда. Да, здесь чего-то не хватает. Или кому-то что-то здесь нужно. Кто-то в этом нуждается, но молчит, например. Или, да, здесь момент такого наведения какого-то порядка в доме. В принципе, и в целом, да, у кого чего в жизни происходит. Там дети, например, что нужно, что не нужно. Здесь вот как будто бы чего-то не хватает. Или в доме, да, или вашего окружения домашнего. При том, что самое интересное, опять-таки, я говорю, ритуал за ритуалом. Вот как говорят, кухня, да, это вообще магическое место. Да, и там живет ведьмочка, это хозяйка этой кухни. Потому что там есть все специи, все ингредиенты для ее магических ритуалов. Вот здесь хочется сказать, в доме приобретение, которое в вашем доме будет, вы сами найдете это приобретение, что вам надо и необходимо прям. При том что-то заменить даже. Несет в себе какие-то перемены в вашей жизни. Вот. Притом это приобретение чего-то, да, определенно. Но есть такая практика, когда человек делает генеральную уборку в доме. От А до З, хочется сказать, от А до Я. И у него в жизни после этого начинают происходить перемены. Вот притом приятные перемены. Да, это и уборка в доме, это и какая-то новая стрижка или покраска волос. Вот это вот все. Обновление гардероба или покупка новой вещи в гардероб, одежды и так далее. Вот это все очень сильно влияет на перемены. И вот здесь момент, даже вы приобретете одну какую-то вещь, которую нужно или уже старая заменить, да, вы ее хотели все заменить, или шторы, например, те же самые, и они несут перемены. У кого-то можно даже и почистить. Вот как я прохожусь по всем комнатам, зажигаю. Можно зажечь. У кого есть ладан, можно ладан, да, кусочек ладана. У кого есть лавровый лист, у кого есть полынь сухая. Я сама собираю полынь, сушу ее. И зажигаете, проходите по дому и очищаете ауру. А самое лучшее навести генеральную и потом окурить ваше жилище. Но это прям супер ритуал. Здесь показывают, обратите свое внимание и на окружение, да, вот в котором вы сейчас находитесь. Потому что есть лжецы, есть люди, которые вы бы не сказали бы на первый взгляд что-то. Да, но они несут в себе или какую-то тяжелую энергию. И еще когда бывает у кого-то кто-то умирает, на какое-то время приостановить общение с этим человеком. Вот 7 или 9 дней. Если это вам далекий знакомый, вообще можно не общаться с этим человеком, перестать на какое-то время. Но вот именно тут нужно отдаление. Это не говорит о том, что навсегда, просто отдалиться на какое-то время. Здесь какая-то тяжелая энергия. А у кого-то могут быть какие-то раздоры, конфликты дома, но вы же этого не поймете. Просто можете даже почувствовать, общаясь с этим человеком, что вам становится потом тяжело или приходят какие-то проблемы. Вы с подругой пошли прогуляться, и после этого вам звонят и говорят: слушайте, у вас там проскла труба газовая дома или вода. Вы были с этой подругой в этот день, например, и потом происходит что-то. Также, в принципе, вы себя чувствуете плохо, как будто из вас вытянули энергию или же что-то как будто случилось. Хотя вроде как все хорошо, все спокойно. Внутреннее вот это вот чувство тревожности. Очень хорошо с теми людьми, после которых хочется спать.
или засыпаешь. Они лечат. Отношения, да, о которых вы думаете, можно восстановить. Но в дальнейшем будет какое-то время нормально, но потом через какое-то время человек вас или предаст, ну здесь больше предаст, предатель. Или измена, может быть, которая вас приведет в состояние жертвы. Но здесь вот показывают, что вы вот как друг другу, ну, не подходите. Не подходите. Как бы вы ни стучались оба в дверь, вы не подходите или не суждено вам быть вместе. В конце-то концов вы уйдете куда-то. Но здесь вот что касаемо семьи, это могут быть окружение, дети. У кого-то здесь дети есть. Здесь, кстати, будет какое-то равенство у вас. То есть вы выровняете, например, свой внутренний баланс, вы выровняете ситуацию по деньгам, по работе. Утрясется. Волнения какие-то уйдут. Выровняется ситуация. На что вам стоит обратить внимание? Здесь есть какая-то пара, мужчина и женщина. Эта женщина, у нее такое чувство, что вы вот как с ней соперничаете, да, пытаетесь ее в чем-то переплюнуть или научить, тыкаете какими-то нравоучениями, рекомендациями, ей это не очень нравится. И у нее возникает мысль, что вы вот влазите в ее личное пространство, в ее семью, где она главная в этой семье. Ей кажется, что вы почему-то пытаетесь рекомендовать ей то, что ей, в принципе, не нужно. Вы когда-то помогли им, этой паре или, возможно, этой женщине, но здесь лучше дальше, возможно, я бы сказала, вообще перестать общаться с данной парой, потому что здесь что-то... Здесь недопонимание. Женщина вас недопонимает. Она не о том думает. Или не так восприняла то, что вы говорили или рекомендовали. У нее складывается чувство, что вы ее постоянно в чем-то учите, потыкаете ей. Она делает ошибку, она реально делает какую-то ошибку. Вы появляетесь в какой-то момент, когда... Вот как, знаете, притом вас никто за язык не тянет, вы даже и не хотели, да, но вот тут вылазит из вас какая-то информация в виде, может, даже рекомендации, поучительства какого-то, и она воспринимает это, вот знаете, как задели. Бывает вот неприятно людям слышать правду, да, и вот здесь подобие этого, что ей неприятно слышать о себе какую-то правду или что она делает что-то не так, притом делает она не так. Я говорю, вы в жизнь людей, скорее всего, учитель. Не то, что вы специально ходите, всех там учите, вы появляетесь для того, чтобы что-то решить в их жизни. То есть вас туда подсылают, вот так давайте назовем, да? Но человек не понимает, потом опять натыкается на старые грабли и ноет. И хочется сказать, вот человек как будто бы склонен, да, к чему-то такому мистическому, к чему-то черному, такому грязному. Это могут быть какие-то черные ритуалы, да, черные слитки, привороты и так далее. Вот на это способна данная женщина. Но у вас прекратится общение, а у нее ляжет груз. Притом из-за нее самой же. Но что самое интересное, да, до человека что-то дойдет, но это уже будет поздно, вас уже нету здесь рядом, вы уже ушли куда-то. И притом она вас воспринимает вот как врага. Да, что с вами надо бороться, что-то выяснять, вас нужно отрезать из общения, а вы уйдете сами. То есть здесь нет такого, что вы вот как-то специально влазите, лезете и разрушаете жизнь. Лучше уже сейчас отойти в сторону, потому что женщина пусть решает свою... Вы сказали и ушли, все. Она сейчас будет сваливать это на вас, да, какую-то именно вину, что вы в чем-то виноваты.
что она поймет, но только не сейчас, да, дайте время. И что-то случится в жизни такое, что даст ей осознать, что вы-то были правы. У вас есть группа помощников, у вас есть вот именно люди, которые на самом деле помогают вам продвигаться вперед, мотиваторы какие-то. Это может быть даже какой-то знакомый, знакомая, которые вот на самом деле вас мотивируют. Вот будьте вблизи таких людей, позитивных людей, да, или которые настраивают вас на что-то позитивное. Кстати, в вашем есть пространстве и мужчина, который вам не нравится. Ну, отстань уже от меня, да, или не смотри на меня. Притом это может быть человек очень такой серьезный. Вы не хотите его, не хотите. Он вас, я бы сказала, боготворит все равно, как бы вы ни отпирались. Вы ему очень сильно нравитесь. Могли бы сложиться хорошие отношения, но вы не хотите. Не хотите, и все, и точка. Да, это вам решать. В принципе, вы даже и одна будете, у вас все равно вы придете к своей цели. То есть вы не потеряете из виду свою какую-то цель. Также здесь показывает, что и с этим мужчиной тоже вы бы могли получить свою цель. На что вам стоит обратить внимание? Вот что мнение чужих людей, окружающих людей, даже негативное, вы вот воспринимаете близко к сердцу. Да, вы вот всерьез думаете, что это так. Вот вам скажут, что у вас, не знаю, что-то криво. И вы вот так и будете в это верить, что у вас криво. Или скажут, что ты плохо поешь, вы и будете думать, что вы плохо поете. Или скажут, ты некрасивая, вы будете думать, что я некрасивая. Вы воспринимаете все близко всерьез. Не воспринимайте близко всерьез, иначе вот эти люди вас уводят от вашей цели, уводят вас от ваших достижений. Вы и так сама себе можете накручивать, да, вы еще и будете таких людей неуверенных, именно неуверенных слушать, которые сами чего-то боятся. Вот такие люди вас именно отводят от того, чего вы заслуживаете или чего вы большего можете в жизни получить. Я говорю, общайтесь с теми, кто несет вам позитив, позитивные эмоции. И будет у вас счастье. Будет прорыв в карьере. Больше карьеру показывают. Здесь, кстати, вам фортуна улыбнется. Здесь может быть даже какой-то лотерейный выигрышный билет. Кому-то подфартит очень сильно с работой. Здесь, кстати, какое-то разочарование идет в каком-то вопросе. Вам поможет семья, вам поможет род. Ваш род. Вы разочаруетесь в каком-то вопросе, вы можете разочароваться даже, я бы сказала, здесь денежные какие-то дела, но вам помогут ваш род. Вы можете обратиться напрямую к своему роду. Духи рода моего. Высшие силы, духи рода моего и так далее. И просите то, о чем вы желаете.
А когда вы обращаетесь именно во Вселенную, да, с аффирмациями, всегда произносите все «не хочу», не «пусть у меня будет», да, а то оно и только будет, но не будет. Понимаете? Когда-то там. Говорите все в настоящем времени, когда вы делаете аффирмации. Когда вы произносите аффирмации, вернее. Тут показывает, что... Блин, по вам тут сохнут какие-то, вот я говорю, люди, но мужчины. Но не давайте им никаких шансов, никаких поводов, потому что здесь речь идет о каких-то завоеваниях победы. Знаете, такой спортивный интерес. Вы можете думать о любви, а они могут думать, знаете, вот как говорится, войти и выйти. Все. Кто здесь мучается и думает вот о каких-то треугольниках, что могут быть все-таки треугольники, что все изменщики и так далее, это ошибочно. Да, здесь кто одинок, здесь именно показывают отношения. У вас будут серьезные отношения. Но здесь показывают, вот вы прокачиваете себя внутри. Но снаружи тоже никто не мешал. Здесь будет достойный мужчина в вашей жизни. Человек с тяжелым таким голосом. Или такой голос, такой типично мужской голос. Кстати, это может быть и оратор, это может быть человек такой, у него яркий голос. Это не такой пи-пи-пи, да, вот бывают разные голоса, но вот здесь такой прям баритон у мужчины. Император. Вот эти вот молодые, они вас отвлекают от цели, они вам не нужны сейчас вообще. Вообще, знакомства с какими-то моложе вас не нужны. Они не несут в себе что-то. Занимайтесь сейчас делом своим. Вот это важное. Не обращайте внимания на любовь сейчас. Сейчас не до любви. Сейчас до дела какого-то, до каких-то изучений чего-то, обучения и так далее. Туда нужно свое внимание держать, свой фокус. Еще на что стоит обратить внимание. Здесь негативные карты. Какой-то гнев, да, именно, вот какой-то гнев какого-то мужчины вы можете воспринимать вот опять всерьез. Вот когда мы воспринимаем всерьез, у нас все начинает рушиться. Не воспринимайте всерьез. У человека есть какие-то комплексы, да, и за счет этих комплексов он выезжает на вас, что вы в чем-то виноваты, вы какая-то не такая. Не обращайте ни в коем случае на это внимание. Он может, например, говорить в компании, отзываться плохо, негативно о вас. Он может говорить, что он бедный страдает, что вы, например, да, его в чем-то, может быть, даже подставили или заставляете о чем-то страдать. И вот как будто бы, да, человек из-за вас получил по шапке. Но, опять-таки, не воспринимайте всерьез. Пусть что хотят, говорят. Это бесполезно, это его какие-то комплексы. И пусть он сам с этими комплексами справляется. Вы должны, во-первых, уважать себя, да, идти, может быть, даже в новые отношения, в новое общение. Не бойтесь кого-то, да. Вот даже если вы находитесь, пусть и в токсичных отношениях, вы можете огораживать себя. Я же в отношениях. Это не те отношения, которые можно назвать отношениями. И поэтому здесь может даже идти речь о том, что да, кто-то позволяет, вот вы находитесь в токсичных отношениях, мужчина позволяет себе с кем-то общаться, а вам запрещено, нельзя. Почему нельзя? Вам тоже можно. Да, не отказывайтесь от общения. Мужчина вот с больной головы, как говорится, на здоровую. Мужчина всегда будет делать так, как выгодно ему, особенно нарциссу, да. Общайтесь.
Кстати, здесь может быть такие именно отношения, вот как я сейчас и говорила, кто-то находится в паре, но в токсичных отношениях. Я вам говорю, вы зацепитесь за что-то вне этих отношений. Притом это будет выходом из какой-то сложной ситуации, запутанной, может быть, даже ситуации, что касается чувств, что касается семьи, что касается разводов или, в принципе, общего жилья. У кого-то может быть совместная ипотека, но мы друг друга, как кошка с собакой, ненавидим. Здесь наоборот, у кого-то может случиться маленький процент перемирия, заключение какого-то договоренности какой-то между собой, но все же опять-таки это маленький процент. В большинстве случаев, да, вы зацепитесь за другое что-то или кого-то. Да, у вас будет выбор. Всегда оставляйте у себя выбор. Да, это не так, чтобы у вашего мужчины только был выбор, но и у вас тоже. Вы женщина. А женщина слабее. Да, мужчина сегодня-завтра передумал, ушел к другой, а женщина осталась с разбитым корытом, извините, потому что она надеялась на этого мужчину. А почему она не может сделать себе подушку безопасности и иметь тот же самый выбор? Она еще и слабее, к тому же, на 5 минут так. Если не будет выбора, будет больно падать, да. Уважайте себя. Вот в первую очередь все только себе. Да, вот тут карта даже сами на это указывает. Себе любимый – это не эгоизм, это здоровый эгоизм, если мы это называем эгоизмом. Это здоровый эгоизм. Потому что вы мама. Да, здесь показывает женщину в большей степени мама. Ну, или даже мама будущих детей. Все равно женщина – это мама. Без женщины бы не было Васи, Пети, Коли и так далее, понимаете? Да. И здесь вот карты, да, вот иногда у вас бывает такое, знаете, вот кто-то подорвал вашу репутацию, и все, теперь человек пропал, сидит дома, хочется сказать, в темнице сырой и ненавидит себя. Вам же не стоит именно вот здесь воспринимать вот эту вот негативную информацию от людей, которые сами ничего в этой жизни не делают, даже и не вкладываются в себя, не то что говорить о том, что они что-то делают, да. Вкладываться в себя можно по-разному. Кто-то, да, покупает себе витамины, БАДы, там, посещает какие-то, может быть, места оздоровительные и так далее. Да? Это уже вклад в себя. Кто-то вкладывает в себя внешне, кто-то вкладывает в себя и все сразу, и внутреннее, и внешнее, и в здоровье, и так далее. Вот этим нужно производством заниматься, а не надеяться на кого-то, а не слушать кого-то, идет вам это, не идет. Если вам это нравится, ваше отражение, то, пожалуйста, действуйте так, как нравится вам, а не как вам указывает общество. Вот здесь вы, бывает, прислушиваетесь к обществу. Не ведитесь, потому что здесь, да, люди могут назло, наоборот, говорить вам, чтобы вы поступали как раз-таки наоборот. Слушай, тебе черное к лицу, да, а вам розовое к лицу, например, а черное, наоборот, черный цвет старит. Вот так. Черный, да, цвет и делает, может быть, человека тоньше, но он старит. Вот так. И вам будут говорить то, что наоборот вам не идет. Закрывайтесь от таких токсики. Умейте сказать нет, отказаться от чего-то. Да, здесь держите вот в обороне себя, держите себя настороже, защищайте себя, дарите любовь только себе. Здесь, кстати, около вас будут появляться поклонники. Но они вам не нужны, сразу говорю, это так, потешить свое самолюбие и все. И притом, знаете, благодаря... И не зря же, слушайте, я вот говорю, что около вас будет крутиться мужчина, они вам не нужны. Но здесь момент такой, да, вот это мы пропустили. Не просто так эти мужчины тоже появляются в вашем обществе.
Вот как раз-таки вы еще больше полюбите тем самым себя. Здесь больше, да, говорят о себе, вернее, о вас, о вас, о вас. Вы тем больше полюбите себя. А полюбив больше себя, вы притянете к себе вот именно, на самом деле, какую-то удачу, какую-то славу, какой-то успех. Я говорю, ограждайтесь. Нет, вы воспринимаете, да, берите в свой счет комплименты, почему нет? Наслаждайтесь. Но вот что касается серьезно рассматривать для отношений каких-то вот молодых, которые идут к вам, вот они идут с какой-то, да, определенно своей целью спортивной, а вы воспользуетесь наоборот этим, да, воспринимая это как комплимент. Но не впрягаясь в эти отношения, не вдаваясь, не углубляясь в эти отношения. Да, попользовались, как говорится, и отпустили. Но в свое же благо. Здесь показывает женщина, которая получает какую-то возможность в своей жизни, от которой вы просто не уйдете. Здесь вот есть она и все. Это возможность. Просто берите. Да вы ее и возьмете. Вы ее и возьмете. Возможно, даже, знаете, вы куда-то и поедете благодаря данной возможности. А у кого-то просто будет возможности куда-то поехать. Туда, туда или туда. Да? Несколько направлений. Я вижу счастливую женщину. Вот мы живем эту жизнь, нам дана эта жизнь, и мы должны прожить ее счастливо. Как ее прожить счастливо? Ну, смотрите, если мы сегодня будем грустить, завтра грустить, послезавтра грустить, один день порадуемся, потом опять грустить. И в итоге в совокупности, да, например, за год, если мы возьмем, да, мы, например, 8 месяцев грустили, и 4 месяца из них были рады. А вот если мы в каждый день вложим какую-то радость, пусть даже маленькую радость, не знаю, это у каждого она своя, эта радость. Даже прогулка, знаете, с подругой, это тоже радость, да, там, например, для кого-то. Посиделки с подругой, там еще что-то, послезавтра выезд. Вот просто себе напланируете все, или в любом случае что-то, да, у кого-то покупки могут быть радость. Сегодня покупки, завтра подруга, послезавтра еще что-то. И вы поймете в совокупности, что ваш год был счастливый. Живите в моменте здесь и сейчас, не думайте потом, не вспоминайте о прошлом. Было, были уроки. Да, все, что негативное в нашей жизни было, это уроки. Мы для себя что-то поняли и стали лучше. Лучшей версией себя. И пошли вперед. Но не думайте, что потом, живите вот прямо сейчас, здесь, в моменте. Да, вот как вы даже сейчас смотрите это видео, вы сейчас здесь в моменте. И уже сейчас вы можете что-то сделать для себя радостно. И вот в совокупности за год вы поймете, что целый год у меня был счастливым. И сделаете следующий год тоже счастливым. Кроме вас, этот год, кроме вас, да, эту жизнь никто не сделает счастливой. Понимаете, счастье, оно внутри нас. И мы можем дать ему позволить быть в нашей жизни или не быть. Вот так вот. Давайте еще на пасашок, хочется сказать, достанем карточки. Для вас. Здесь вы скоро получите, вот я бы сказала, такое ускорение, старт. Возможность, пинок, волшебный пинок. Здесь вы получите энергию, здесь вы получите какую-то, вот я бы сказала, знаете, вот есть такие напитки, которые выпил, и у тебя энергия, да, и ты побежал. Вот здесь идет речь о информации. Да, информация, новость, например, это может быть письмо, сообщение, звонок, да, или, в принципе, какое-то радостное известие, может быть, даже это известие связано с деньгами, получение каких-то денег, которое даст вам стремление двигаться вперед, да, рвануть, вам захочется. Здесь даже кто-то вот удалится от работы или оставит дела на потом, не дела, а именно работу на потом,
и куда-то рванет, да, или возьмет отпуск. Вы знаете, вам на помощь, ну тут одни деньги, вам на помощь могут быть родственники, семья, близкие люди. Здесь, кстати, кто-то для себя даже, вот я говорю, будет что-то новое осваивать. И это новое несет в себе, хочется сказать, деньги. Все здесь о деньгах, сами вот видите. Какие-то знания несут в себе деньги. Вам будут помогать, вас будут, возможно, даже обучать, за руку вас вести. Может быть, у кого-то будет куратор, да? Проводник. Насчет любви, да, не нужно вообще об этом сейчас забивать голову. Сразу говорю, думайте о каких-то своих делах. Дела в себе несут перемены в вашей жизни. Это будет всего касаться. Эти дела притянут в свою жизнь и любовь. Депрессия все остановит. Лень все остановит. Прокрастинация. Да я завтра, да я потом, да я в понедельник. И таких понедельников миллион. В итоге в конце жизни понимаем, понедельник так и не наступил. Уже прошло несколько лет. Вот такой вот был у нас сегодня расклад. И спасибо всем, кто был сегодня с нами на раскладе. И до встречи в следующих видео на канале Ведаскара.